Какой новый препарат можно применять, если у вас трудноотделяемая мокрота, и особенно если вы курите? Препарат Эльмуцин поможет вам при вязкой трудноотделяемой мокроте, окажет противовоспалительный эффект, если вы курите, оказывает антиоксидантное действие и поднимает местный иммунитет в верхних дыхательных путях. Эльмуцин применяется по одной капсуле 2 раза в день, и что самое главное, независимо от приема пищи. Его также можно применять, если у вас есть проблемы с желудочно-кишечным трактом, в частности с желудком. Поэтому просите врача выписать, если у вас влажный кашель, Эльмуцин, и спрашивайте его в аптеках вашего города. Позаботьтесь о своем здоровье, и здоровье позаботится о вас.